Фонарики не для снега, говорили они. Там вверху мокрая трава, говорили они. Но, блин, ни хрена. Привет, друзья! Вы снова на канале русского сумасшедшего пилота. Что-то мы все о дронах, да о дронах. Утомил уже, наверное. Хотя, конечно, куда без них. Вот и второе наше путешествие на гору Москва. Вторая попытка, так сказать, тоже не обошлась без этого. И 2 дополнительных килограмма легли ко мне в штурмовой рюкзачок. Гора Москва находится в Курагинском районе Красноярского края, и по меркам крутых горовосходителей она достаточно проста. Но набор от базового лагеря до вершины составит 1300 метров по крутому курумнику, от которого меня, честно говоря, до сих пор слегка подташнивает. Но сколько можно говорить? Как говорится, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Поэтому запасайтесь попкорном и приятного просмотра. Расстояние от Красноярска до подножия горы Москва 340 километров, 100 из которых проходит по нормальной грунтовке. Дорога пролегает среди живописных сибирских лесов. Подробнее о ней я рассказывал в видео о нашей первой попытке штурма Москвы. Также там вы найдете трек маршрута. Марина, каковы наши шансы взойти на Москву в этот раз? Наши шансы велики. Насколько? Близится к 85%. На развилке между Кашурниково и Артемовском находится последняя заправка КНП. И если у вас полбака, либо меньше, лучше заправиться здесь по полной, чтобы не встрять нигде потом в случае каких-то эксцессов без топлива. Потому что мы поворачиваем на Кашурниково, и до самого подножия Москвы никакого бензина у нас уже нет. Ну вот, от Кашурникова мы немножечко проехали, и вот он, наш любимый мостик. В этот раз он не такой горелый, но лучше он не стал. В этот раз мы выехали из города значительно позже, и даже до Чинжепского водопада навигатор рисует время прибытия 19:20. А на место нашей предполагаемой стоянки мы приедем уже затемно. Доехали мы до места, где вставали на ночевку раньше, в прошлом году, уже в глубоких сумерках. Сейчас быстренько перекусываем, ложимся спать. И завтра планируем часиков в 7 уже выдвинуться. Сейчас мы ночью готовим уже еду. Марина, что у нас будет сегодня на ужин? Гречка. Опять гречка? Тушенка мавр. Ничего не видно. Все запотело, ничего не видно. Вау! Да, в этом году погода несравненно лучше, чем в прошлом. И раннее утро в 6 часов, оно действительно утро, а не то, что было в прошлом. 6 утра, на улице валит снег, не видно низги. Весь горный хребет виден как на ладони, и гора Москва наконец открылась нашему взору. И у нас сегодня полностью все шансы для того, чтобы наконец взойти на нее. Поэтому, несмотря на утреннюю прохладу, все слегка в инее, в легком инее.
быстренько завтракаем, собираемся и погнали. Бутылка вся в инее. Пора выходить. 7:15. Как в прошлый раз, видимо. В этот раз мы решили идти с левой стороны ручья. И с самого начала тут уже достаточно такие сложности. Водные преграды начались. Болото. Старая лесовозная тропа нас начала уводить слишком в сторону от нашего маршрута. Мы начали удаляться от вершины, поэтому в очередной раз пришлось форсировать ручей. Верным путем идете, товарищи. Ну, как бы здесь ошибиться невозможно. Иди вверх и поднимешься на хребет. Очередной ручей, который нам предстоит перейти. Вершина у нас вон. И каким-то образом надо туда напрямки. Идемте вниз. Перейдем водичку здесь. Наш пик Москва. Второй справа. Второй Вот. справа. Две погоды и две большие разницы. Конечно, в этот раз все выглядит намного более оптимистично. По нему не перейти так. Оно очень скользкое. Ты смотри, оно какое-то трухлявое, я боюсь, что оно провалится. Короче, все, слазь. Очередной ручей, который надо перейти. И тут такая хрень, да, снимаю. Че, ура? Крупная черника началась. Вкусненькая. И вот очередная водная преграда. Очень маленькая, но тем не менее. В такую солнечную, теплую погоду осенний лес даже в самом своем глухом виде кажется как будто сказочный лес, где вот-вот появятся хоббиты. Но хоббитов мы не встретили, но зато вышли наконец из лесистой части. И дальше нам предстоит набор по курумнику. Сейчас еще определиться осталось, как нам идти. Мы хотели заходить вот с той стороны, вон на то седло, и подниматься на вершину, которая вот за этими елками. Но курумник идет здесь. Наверное, пойдем через лес, так как и планировали. Туда. И вот у нас небольшой привал. 2 часа мы уже в пути. До вершины по прямой осталось 2,7 километра. И набрали мы 230 метров высоты. Марина мне всю эту информацию только что выдала. А я подготовился и вам доношу. Довожу до вашего сведения. Как? Вот так. Короче, еще немножко лесистой части преодолеть, и там мы выйдем как раз на пологое седло, с которого уйдем в левую сторону и поднимемся на вершину. По высоте осталось набрать еще 1000 метров. Что-то мало мы набрали, всего 200, может больше. 230. 230. Вот так вот идти по этим курумникам. Тут главное не эбануться. Ну, хотя они не скользкие, сухие и, надеюсь, недалеко. Под курумником здесь бежит
Очень мощный поток. Не видно его совершенно, но чувствуется, что вода прямо такая ядреная, много ее. Вот седло между двумя вершинами. В прошлый раз мы по ошибке попали вот на ту вершину. Свердловск. Марина обозвала ее Свердловск. Вот. Ну а нам нужно на Москву, вот сюда. Ой, он упал. Прыгать по этим огромным валунам еще та задача. А еще вот такие камешки здесь. Это у тебя. До седла осталось метров 300, наверное, по высоте. Попробуем там заобедать потом. Короче, набрали мы 1290 метров высоты. Остановились на обед в час дня. Вот. Сейчас перекусываем. И остается у нас 550-600 метров. Прошлой осенью мы дошли вон до той пипки. И время светового дня у нас уже заканчивалось, поэтому пришлось развернуться и возвращаться. Ну там сброс был, знаешь, метров 100, 150. 200. И потом еще набора, сейчас скажу, 400 почти. Марина сейчас поднимается параллельно со мной по Курубнику и принципиально не хочет выходить на лесистую зону. Хотя, как по мне, так по лесной поверхности идти намного более безопасно. Даже если ты оступился, тебя пошатнуло, у тебя нет шансов шагнуть между камней и сломать себе ногу. У кого хорошо с балансом, кто ловкий и легкий. Вот так. А вы как бы шли? Скакали бы по крутому Курумнику? Или по мягенькому ползли спустя 6 часов подъема? Да, вот и набрали 1500 метров. В прошлый раз, когда мы набрали 1500, это было что-то такое невообразимое, эпичное, можно сказать, подвиг. А сейчас, в принципе, только язык за плечами, а в остальном осталось 300 метров, и вон она, вершинка. Свежая дорожка, огромная глыба прокатилась несколько десятков метров и остановилась, а за ней прямо вот свежие камни, еще не поросшие мхом. То есть периодически здесь бывают обвалы, камнепады. С той стороны тоже точно такие же есть дорожки со свежими камнями. Поэтому, видимо, в какие-то моменты времени здесь бывает жарко. А вон та пипка, на которую мы поднялись в прошлом году, я еще раз показываю. Для тех, кто невнимательно смотрел видео, еще раз напоминаю, Марина назвала эту гору Свердловск, эту вершину, поэтому свердловчане пускай порадуются, всем свердловчанам огромный респект. У вас в Сибири теперь есть своя собственная вершина. Вот она. Жалко, что уже никаких свердловчан нет. Уже 4-й час. До вершины нам осталось около 150 метров по высоте. А с этой стороны даже и думать не надо залезть. Тут отвесные скальники. Даже на этой высоте черничка еще присутствует. Самое обидное, когда поднимаешься на то, что ты думал, что это вершина, и оказывается, что до вершины еще нужно немножечко помаслать. Ну что, это вершина уже? Ура! И есть настоящая туристическая записка турклуба Абатак. У них лыжный поход к первой категории сложности. 93-й, судя по всему, детско-юношеский туристический клуб Абатак. У них тут 10 участников. Володя, Ваня, Алексей, Лихачев. В 93-м году, если они были дети и юноши, то сейчас им сколько? Ну, в принципе, как нам.
Ну, 13 лет, а может быть им тогда было 20. Ого. Это чуть ниже вершины получается кладезь табличек с восхождениями. Какой год? Абакан. Хао какой-то клуб. Тут прямо какая-то... Пашкова, Пантюхов, Рябинина Оля, Архипов, братья Санниковы. 1984. 23 апреля. Вот так вот народ ходит. Вернее, ходил, ходит и будет ходить. Сейчас особо не ходят, кстати, на Москву. И мы тоже оставили свою памятную табличку. И все, теперь собираемся и бежим вниз. В 16:52. В 16:52 мы начинаем спуск, правильно? Правильно. Погнали. Снова жарко стало, да? Да. Солнце ушло за гору, и мы идем с теневой стороны. И в это время стало уже ощутимо прохладно. Вообще, ты посмотри, как красиво, даже просто мох под ногами красиво. Да, отлично вообще. Неужели мы выйдем сегодня с этого курумника? Ну тут уже вот не бурелом, тут относительно ровненько. Солнце село за хребты. До заката остаются считанные минуты. А нам еще выгребать как минимум до дороги, наверное, еще с километр. 2,5. 2,5 до дороги или до машины? До дороги, ну, будет 2, да. Значит, 2. Фонарик только один. Последние полкилометра выходили практически по полной темноте. Но чтобы не нарушить магию зрения, которая уже практически полностью адаптировалась, фонарик даже не включали. Добрались мы до своего автомобиля, уходились в хлам, что называется. Время 19:57. Сейчас быстро загружаемся, пьем водичку. В общем, какой итог? Москву со второго раза мы покорили. 1300 метров набора от машины до вершины за 12 часов. 8 часов набора, час на вершине и 3 часа спуска. По хорошей сухой погоде в летнее время этот маршрут может доставить вам массу удовольствия. Но если вы планируете пройти его за один день, учитывайте, что связи здесь нет. От слова совсем. Поэтому лучше в такие путешествия обзавестись как минимум спутниковым телефоном и обязательно предупредить службу МЧС о вашем маршруте, о нитке там и всем прочем. Ведь мало ли что может произойти. Блядь. Вот это ценные кадры получились. Это не кадр, это, блядь. Да что ж такое-то сегодня? За этот поход я оступался на этом чудесном курумнике трижды. 2 раза было достаточно болезненно, но, слава богу, обошлось без серьезных последствий. Да, кстати, хочется отметить, что сотрудница МЧС отзвонилась нам ровно в назначенное время, когда мы уже выехали на связь в Кашурниково. И это было чертовски приятно, потому что было осознание того, что о нас знают и в случае чего нас будут искать. Если вам понравился наш поход, ставим лайки, дизлайки. Если вы впервые на нашем канале, просто не забываем подписаться. И на этом, пожалуй, все. До новых встреч. Пока.